На конкурс дети читают стихи Иванов Юрий, 7 лет, город Москва. Москва, Лимонников, возвращались солдаты с войны. Возвращались солдаты с войны по железным дорогам страны. День и ночь поезда их везли, гимнастерки их были в пыли. И от пота еще солоне выйти в эти дни бесконечной весны. Возвращались солдаты с войны и промчались по Москве точно сны. Были жаркие они и хмельны, были парки цветами полны. В зоопарке трубили слоны, возвращались солдаты с войны. Возвращались домой старики и совсем молодые отцы. Возвращались ленинградцы, москвичи, донцы. Возвращались сибиряки, возвращались. И охотники, и рыбаки, и водители сложных машин. Возвращался народ исполин, шел вперед победитель народ.